Вы, получается, вот здесь а, то есть не крича, а имитируете... А, Кто-то из вас мирное собрание имитирует. Втроем встали рядом? Показали. А остальные, допустим, просто по телефону там... понимаете, люди Хотели третье, а люди, люди просто ходят. То есть я, в принципе, выступаю в роли кукловода. А народ просто как марионет. А вы как-то готовились к такой ответственной роли? И вот ребят распределяют на месте, а вы уже в качестве... Ну, я просто да, участвовал да, в подготовке да. вообще самого проекта, поэтому, в принципе, да. да. Несколько, несколько часов я знаю. А да. как? По контуру, главное, чтобы оно было очень ярко. Зеленый можете усилить. Обычный вот Добрый день, дорогие дамы и господа. Сегодня у нас 5 сентября 2012 года. На территории всей страны сейчас, в 20 городах Украины, проходят мирные акции, направленные для того, чтобы защитить право 39-й статьи Конституции, мирный мир, который позволяет нам быть европейской страной, который дает нам, как последней инстанции, если нас не слышат, если нас не видят, мы могли защитить свои конституционные права, могли социально отстоять свои или иной возможность который а, называется 2450 а, его самая главная проблема то что он не прошел венецианскую комиссию а украина ратифицировала много различных норм у нас существует а, законодательство внутренние а, подзаконные акты которые регламентируют а, непосредственно мирное собрание 39 статья и административный а, кодекс украины закона как такого чтобы мирные а, акции были запрещены Самая а, воепиющая норма, которая есть а, в этом новом законопроекте, то, что а, на согласование мирной акции необходимо будет два рабочих дня. По статистике, в прошлом году на территории Украины совершилось 2000 а, мирных а, собраний. А, получается, из них всего... 4% были не запрещены. 96% те, которые рассматривали в суде, были что а, это весь Аэробес, что, что якобы этот документ а, уже направлен. Мы можем а, делать переставание только за пределами тех мест. А, а кто там увидит, кто обратит на это внимание? Видите ли, ли а, туда сами журналисты, узнают да, ли об этом люди, будет ли от этого резонанс? Мы, Мы собирались. собирались, собираемся и, и будем собираться. Мы собираемся, собираемся и будем собираться. Мы собираемся.